как мне это надо? Дал мне сил. Стреляй в эту сволочь!
свободен!
Тор дал мне сил. Хорошо. Thank you.
мы справимся, друзья. Давай, сюда! Что там творится? Обходим! Ничтожество! Никого нет! Эй! Пора тебе сдохнуть!
пистолет достаточно силен, и я войду в тайник Одина.
Похоже, когда я пройду через врата, назад пути не будет. Готов ли я? Что это? Это месть. Хейн теперь мой. Умрешь и навсегда потеряешь разум. Получай. Поприветствуй моих гостей! Поиски ведут к смерти. Почему ты предала меня? Моя мать, бабка, прабабка. Сколько поколений мы искали тебя. А ты упорен, брат волка.
вокруг одни тупицы! Ничего не сделал ни себе, ни своим предкам. В моих жилах течет кровь Валькирии. Кровь, которую когда-то пролил Одноглазый. Почему ты вспомнила Валькирии? А то ты не знаешь! Фрея предала Валькирию Хильд и стала твоей пленницей! Не подходи! Придется убить нас всех! Ты безумна! Хильд бросили в темницу из-за льда. После Рагнарёка она умерла там от голода. О, да. Ещё! Вот ведь твари! Да когда же ты кончишься? Слишком много! Время умирать! Теперь я Рой Стая. Надо перебить их. Вот так.
Ударь меня, и я исчезну, как ветер, брат Волка. Ты бесконечно далеко! Рядом. Попал. Тебе меня ни за что не достать. Рядом. Глотай свою кровь. С малых лет мать рассказывала мне все. Как использовать амулет, как одолеть одноглазого. Толк не возьму, что ты несешь. Ты где-то рядом. Это было не только во сне. Мы с тобой бились в двух мирах сразу. Я проиграла и здесь,
и в мире разума. Но почему мы бились? Я хотела отомстить за свою праматерь. Ту, что жила вечность назад. За Хильд. Кому отомстить? Мне? Мой многовековой род восходит к могучей валькирии по имени Хильд. Она была возлюбленной Фреи. Один воспылал ревностью. Он бросил Хильд в темницу, где праматерь томилась неисчислимо долгие годы. Твоя праматерь была возлюбленной Фреи? И от той любви остался лишь амулет. Каждое поколение моего рода клялось, что отомстит Одину. О, как мы его ждали! Ты решила это я? Решила. Но я ошиблась. Ты куда мудрее него. Теперь я клянусь тебе в верности. Твой рассказ похож на бред помешанный. Но я принимаю клятву. Буду рада помочь тебе, брат Волка. Больше в этом маяке нет никакой нужды. Тебе еще многое надо освоить. Много сокровищ найти. Приходи, я обучу тебя и расскажу о Хильд. С радостью приду. Многовековой род. Долго же они хранили обиду. Ясно. Так значит, эти предметы — маяки.
ты видишь? Нужна твоя помощь, Сюнин. Осмотрись вокруг. Скажи, что там впереди. Ты видишь, Сюнин?
Интересно, что с тобой теперь? Осталось ли что-то от твоего храброго духа?